Добрый день, я Ирина Лисовская, и сегодня хочу рассказать вам разницу между сериями Hit и Basic чешской компании Ramatop. Недавно компания Ramatop выпустила новую модель Basic 705001, которая по своим характеристикам очень схожа с аналогичной моделью серии Hit. При этом разница в цене составляет 20%. Попробуем сегодня разобраться, в чем же заключаются эти 20%. Ведь вся реальность вокруг нас состоит именно из мелочей. Перед вами модель Hit 805001 и Basic 705001. Сам корпус обеих моделей ничем не отличается, выполнен из металла толщиной 3 мм, по задней стенке имеет ребра жесткости. Первым отличием является патрубок подключения к дымоходу. В серии Hit он выполнен из чугуна и прикручен к корпусу топки. В серии Basic он выполнен из металла и приварен к корпусу топки. Вторым отличием является диаметр этого патрубка. В серии Hit он 150 мм, в серии Basic увеличен до 180, что позволяет уменьшить требования к тяге в дымоходе. Это можно проследить в технических листах обеих моделей 12 паскалей против 10 паскалей. Камера горения обеих моделей футирована шамотом толщиной 3 см. Обе серии имеют систему Double Spin. Это два ряда дефлекторов, через которые проходят дымовые газы, и таким образом увеличивается эффективность процесса горения. Третьей отличительной чертой является наличие чугунной колосниковой решетки в серии Hit. В серии Basic подовое горение. Четвертым отличием является закрывание двери. В серии Hit дверь имеет механизм самозакрывания. В серии Basic ее нет. Пятым отличием является дизайн двери. Хоть в моем списке это и пятое по счету отличие, но я бы поставила его на первое место по важности, так как это самое первое, что бросается в глаза. В серии Hit стеклокерамика Shot Robox с нанесением принта по периметру двери, что делает ее более современной с точки зрения дизайна и визуально увеличивает стекло. В серии Basic стекло окантовано металлической рамой. Шестое отличие – это дизайн регулятора подачи воздуха. В серии Hit он окрашен в цвет корпуса, выглядит вот так вот. В серии Basic выглядит так. Седьмое отличие – это дизайн ручки. В серии Hit она выглядит так. А так она выглядит в серии Basic. Восьмое отличие – это расположение патрубка подачи воздуха. В серии Basic он находится снизу, ближе к фасадной части. В серии Hit он расположен позади топки. При этом есть возможность сделать полноценную дровницу, которую практически невозможно организовать в серии Basic из-за расположения патрубка. В этот момент важно учитывать, планируя монтаж, особенно если подвод воздуха заложен до момента покупки топки. Девятое отличие – это наличие в базе у серии Basic декоративной узкой рамки. Надеюсь, найденные мною 9 отличий помогут вам сделать правильный выбор и сэкономить или нет 20% стоимости.